Всем привет! Сегодня приготовим простой салат с потрясающим вкусом. Вы думаете, это приготовить сложно? Конечно же нет! Сегодня я вам покажу, как приготовить свекольный салат с горбушей. Салат готовится просто, быстро, а получается вкусно. Все ингредиенты и количество пропишу под видео. Заходите, смотрите и, конечно же, готовьте. А кому интересен рецепт приготовления, оставайтесь вместе со мной. Берем зеленое яблоко, моем и чистим кожицу. В салате оно будет отвечать за кислинку. Яблоко нарезаем кубиком. Для хрустинки берем маринованные огурчики и нарезаем также небольшим кубиком. Для остринки в салате я беру красный салатный лук и нарезаю тонкими полукольцами. Для цвета берем свеклу. Нарезаем ее также кубиком. Сразу хочу сказать, для салата свеклу я не отвариваю, а запекаю в духовке в фольге. Готовим заправку. Для этого берем хрен и растительное масло. Немного подсаливаем, все хорошо перемешиваем и заправка готова. В салатник добавляем яблоки, красный салатный лук, маринованные огурчики и свеклу. Салат заправляем и все хорошо перемешиваем. Даю салату настояться примерно 10 минут, и его можно подавать к столу. Сразу хочу сказать, что в салат рыбу я не добавляю. Я просто рыбу разделю на кусочки и украшу рыбой сверху салат. И как видите, что такой салат готовится очень просто, быстро, а получается вкусно. Приготовьте такой салат и порадуйте всех своих домочадцев. Такой салат можно приготовить как каждый день, так и на праздничный стол. И если вам понравился рецепт приготовления, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропустить новые интересные видео. А также смотрите мои другие видео, оставляйте свои рекомендации и, конечно же, пишите свои комментарии. Не забудьте подписаться на мой основной канал, а также зайти в группу ВКонтакте и в Одноклассниках. А вам всем скажу, чем больше вас, тем интереснее готовить для вас. Готовьте, экспериментируйте на своей кухне, и все у вас получится. А главное, готовьте с любовью и желанием приготовить самое вкусное блюдо. Всем пока-пока!